Я впервые попробовала сделать что-то из этих пушистых палочек, точнее синельной проволоки, и вы увидите аж 6 вариантов, как делать лаванду, которые сделали меня трендом ТикТока. Меня даже стали называть «О, это лавандовая девушка». Изначально я сделала только один вариант и не планировала делать больше. Но посмотрев эти видео, вы поймете, как развивались события и почему вариантов стало аж 6. Приятного просмотра и поделитесь, пожалуйста, какой из вариантов вам понравился больше всего и какой из них больше всего похож на лаванду. Решила я попробовать сделать цветок из вот этих пушистых палочек. Также нам понадобится клей-пистолет, шпажка и тейп-лента. Так как у меня есть фиолетовые такие палочки, хочу попробовать сделать лаванду. Для одного цветочка понадобится 10 фиолетовых палочек и 4 зеленые на листике. Одна такая палочка имеет 30 сантиметров. И я решила разделить эту длину на 6 и сделать вот такие коротенькие палочки по 5 сантиметров. Итак, я порезала все 10 штук, которые отложила. Далее уже эти короткие палочки таким образом сгибаю вдвое, чтобы получилась вот такая петелька, ну или лепесточек. Подготовив все, что нужно, я беру шпажку. У меня это такая толстая проволока зеленого цвета, можно взять и просто деревянную шпажку. Добавляю клей и фиксирую первый лепесток. Он идет вот такой один сверху. Это получается первый ряд, во втором ряду я уже буду клеить 3 лепесточка. Тут я уже решила добавлять клей сразу на лепесток и вот так приклеивать. Готовив второй ряд уже с 3 лепесточками, и далее я продолжу по кругу в каждом ряду клеить по 4 лепесточка. И продолжу так клеить, пока не закончатся все мои заготовки. В каждом новом ряду я клею лепесточки между лепесточками прошлого ряда в шахматном порядке. Работать с этими палочками оказалось довольно быстро и приятно. Примерно через 15 минут уже был готов вот такой цветочек. Дальше делаю листики. Беру 2 палочки зеленого цвета и сгибаю вдвое. Одну и вторую. Затем таким образом соединяю. Далее 2 центральные палочки чуть скручиваю и соединяю, а теми, что остались по бокам, придаю форму листочку. Я сделала 2 таких листика и далее буду свой цветочек собирать. Мне понадобится тейп-лента, и я просто беру, чуть-чуть натягиваю ее и наматываю на палочку или шпажку. В процессе добавляю листики и фиксирую их также с помощью этой тейп-ленты. По желанию листики также можно подклеить, но мне кажется, и тейп-ленты будет достаточно, держатся довольно хорошо. Как я и говорила, могла подойти и простая деревянная шпажка, так как с помощью тейп-ленты наш стебелек станет зеленым. Для того, чтобы мой цветок больше был похож на лаванду, а не колосок, я вот так вот еще примяла лепесточки. И вот такой результат. Как вам такой пушистый цветочек? Я попробовала еще один вариант, как сделать лаванду из вот этих пушистых палочек. Теперь я уже знаю, что это синельная проволока. И на этот раз мне понадобится всего лишь 2 фиолетовые палочки и 1 зеленая. Так как вы сказали, что мой прошлый вариант лаванды больше похож на гиацинт или сирень. Беру вот такую толстую проволоку, или можно взять обычную деревянную шпажку, и наматываю на нее первую фиолетовую палочку. Оставляю маленькие кончики в начале и в конце. Вот что у меня получилось, и далее я снимаю с проволоки свою заготовку. И точно так же повторяю со второй фиолетовой палочкой. Наматываю и затем снимаю, а теперь я беру и таким образом вытягиваю их. Далее беру обе палочки, соединяю и посередине перекручиваю несколько раз. И оставшиеся 4 длинных кончика отпускаю вниз, придавая форму. Мне кажется, на этот раз действительно вырисовывается что-то более похожее на лаванду. Далее фиксирую свою лаванду на толстой проволоке или шпажке, и тут можно справиться даже без клея. Просто взять один более длинный кончик и вот так вот обмотать. Но по желанию можно зафиксировать и клеем. Ну а листики делать еще проще. Просто берем одну палочку и разрезаем вдвое. И далее более тонкими ножницами срезаем чуть-чуть верхнюю часть, чтобы получился вот такой скос. Получились вот такие аккуратные тоненькие листики, и осталось наш цветочек собрать. Для этого беру тейп-ленту и каждый раз чуть-чуть натягивая ее, заматываю свой цветочек, фиксируя опять же сам цветочек к шпажке и добавляя листики. Тут процесс оказался еще быстрее, один цветочек можно сделать всего лишь за 5 минут. Добавив листики, далее просто наматываю тейп-ленту до конца стебелька. И вот такой результат. А какой из этих 2 вариантов больше понравился вам? Вы не поверите, но я нашла еще один способ сделать лаванду из этих пушистых палочек. И на этот раз точно похоже. Так как первые 2 варианта в комментариях оценили как фиолетовый камыш и сирень. На самом деле многим очень понравились и первые 2 варианта. Ну а для 3-го варианта нам понадобится 5 фиолетовых палочек и 3 зеленые. И можно обойтись без клея.
Беру первую фиолетовую палочку и нарезаю на кусочки по 5 сантиметров. И далее также повторяю и с оставшимися палочками. Следующее, что нужно сделать, эти кусочки вот так вот загнуть в петельку или лепесток, а потом низ закрутить. В первом варианте я тоже делала такие лепесточки, но низ не закручивала и будет чуть-чуть отличаться. Когда все готово, можно снизу немножко ножницами убрать лишний пушок. Именно на этой части, которую мы снизу закручивали. И дальше делаем листики. Кстати, листики у меня тоже каждый раз разные. На этот раз мы берем одну палочку, складываем вдвое и разрезаем. Затем каждую из них опять складываем вдвое и одну в другую таким образом продеваем. Затем это место посередине вот так вот перекручиваем и формируем листочек. Складываю аккуратно все кончики, затем одним крайним беру и закручиваю низ. Еще немного поправляю, и можно сверху также лишний пушочек срезать, чтобы сделать более такую острую форму. Получилось очень аккуратно и симпатично, и всего я сделала 3 таких листочка. И чтобы наш цветок собрать, нам понадобится такая толстая проволока или шпажка и тейп-лента. Фиксирую тейп-ленту, накручивая ее и каждый раз натягиваю. Как и в первом варианте, сверху я добавляю и фиксирую один лепесток. Только тут я уже не использую клей. Далее, получается, во втором ряду я добавлю 3 лепесточка. Также фиксирую их только тейп-лентой. Когда все 3 лепестка добавлены, прохожусь еще несколько раз, закручиваю, чтобы хорошенько они держались. И вот такая симпатичная верхушка. Далее я уже буду добавлять не так плотно, буду брать по одному лепестку, его фиксировать тейп-лентой, проходиться несколько раз, чтобы он хорошо держался. Затем следующий, примерно в шахматном порядке. Там, где вижу, что осталось много места, добавляю лепесточек. В некоторых местах прям могут быть как просветы и залысины, чтобы было все как в природе. Можно лепесточки добавлять и сразу поправлять, или можно просто их вот так закрутить и потом уже все расправить. Закончив делать цветок, продолжаю идти тейп-лентой вниз, заодно захватывая и листики. Также фиксирую их тейп-лентой и прохожусь несколько раз, чтобы хорошо держались. По желанию можно добавить выше или ниже, затем пройтись тейп-лентой до конца стебелька. Остались последние штрихи, распрямляем лепесточки и готов мой третий финальный результат. И теперь давайте вместе выбирать, какой из этих 3 вариантов больше нравится вам, первый, второй или третий. Не думала я, что дойдет до такого, но вот уже 4-й вариант, как сделать лаванду из этих пушистых палочек. Из первых 3 вариантов у меня уже есть целый букет. Но давайте вспомним ваши ассоциации. Первый вариант больше похож на сирень или гиацинт, второй на фиолетовый камыш, ну а третий уже на вербу. Но я не сдаюсь и учла все ваши комментарии. Я решила сделать лепесточки, как в первом варианте, но не по одному, а сразу 4. Вот так вот сгибаю по одному лепесточку и не срезаю, а продолжаю дальше. Так как вы мне посоветовали делать не в шахматном порядке, а вот эти вот лепесточки сгруппировать. Так это будет еще проще. Сделав 4 лепесточка, оставшуюся часть отрезаю. Поправляю все лепесточки и передаю вот такую форму. Кстати, такие соцветия тоже похожи на сирень. Но я продолжила делать такие цветочки, использовав примерно 6 палочек. А из оставшихся кусочков проволоки я сделала 2 соцветия по 2 лепесточка, затем их между собой соединила. И так у меня получился еще один такой цветочек на 4 лепесточка. Его можно оставить для последнего ряда. Также для начала и верхушки цветочка нам нужна одна вот такая петелька. И одно вот такое соцветие на 3 лепесточка. Дальше делаем листики. Тут все очень просто. Делаем такую большую петлю, посередине загибаем, а затем эти 2 новые сформировавшиеся петли вот так вот прижимаем. И снизу все это фиксируем и закручиваем. Листики готовы. Я сделала 2 пары листиков, по желанию можно и больше. А теперь всю нашу красоту собираем. Добавляем клей на вот такую толстую проволоку и фиксируем сверху наш первый лепесток. Далее беру соцветие на 3 лепестка и клею чуть ниже. Верхняя часть готова. Далее я уже брала соцветие на 4 лепесточка, чуть раздвигала, добавляла клей и вот так вот группками приклеивала. Последнее соцветие я добавила там, где соединила из 2 лепестков. Далее буду делать стебелек, накручивая тейп-ленту и в процессе добавляя листики. Также эту ленту называют флористической, и в процессе ее нужно натягивать, чтобы она клеилась и все хорошо держалось. Добавив все листики, просто закручиваю тейп-ленту до конца стебелька. И вот уже 4-й финальный результат. Как вам на этот раз? У меня тут уже целая команда из лаванд и вот такой красивый букет. Кажется, я сделала это, так как это уже 5-й вариант лаванды из этих пушистых палочек. 4 предыдущих каждый раз сравнивали с другими цветами, но 5-й вариант никто не скажет, что не похож на лаванду. Итак, прошлые 4 варианта сравнились с сиренью, камышом, вербой и люпином. Посмотрим, что вы скажете сейчас. Понадобится всего лишь 3 фиолетовые палочки и 1 зеленая. Складываем проволоку пополам, 1 раз разрезаем, затем 2-й раз и 3-й.
Тут уже не складываю пополам, просто нахожу середину и разрезаю. И так у меня получилось 8 маленьких таких кусочков. Вторую палочку разрезаю точно так же. Для листиков берем одну зеленую палочку и также разрезаем вдвое. И затем еще раз складываем и разрезаем. И из этих 4 получившихся палочек делаем листики. Сверху немного загибаем, затем закручиваем, чтобы зафиксировать. Поправляем и придаем форму листику, а затем сверху также можно срезать и сделать более похожую на листик форму. И так повторяем с оставшимися заготовками. Листики готовы, приступаем к самому интересному. Берем толстую проволоку зеленого цвета и начинаем. Берем 2 короткие фиолетовые палочки, таким образом продеваем и закручиваем с одной и другой стороны, чтобы хорошо зафиксировать. Далее каждую из этих 4 получившихся коротеньких палочек загибаем, делая лепесток. Получившиеся лепестки поправляем и загибаем немножко кверху. Вот такое соцветие получилось. И по такому же принципу делаю все следующие соцветия из оставшихся коротких палочек. Для верхней части я сделала такое же соцветие, но чуть вытянула одну петлю вверх и 3, что были снизу. А для нижней части я нарезала свою 3-ю проволоку на такие кусочки побольше. Из 2 палочек также сделала соцветие на 4 лепесточка. А для самого нижнего яруса взяла 3 таких кусочка, чтобы сделать соцветие на 6 лепесточков. Вот как красиво получилось. Далее все свои соцветия я зафиксировала горячим клеем-пистолетом, а также создала эффект тени снизу фиолетовыми тенями. Как видите, я подошла к вопросу очень серьезно. Так что давайте добавим листики и посмотрим результат. Тут уже, думаю, всем знакомый процесс. Беру тейп-ленту, натягиваю ее, чтобы она стала клейкой, и наматываю на свою проволоку. В процессе также добавляю листики, фиксируя их этой же тейп-лентой. Листики можно расположить поближе или подальше друг от друга, ну а в конце просто наматываю тейп-ленту до низа стебелька. Не знаю, как вам, но мне на этот раз прям очень похоже. Один в один, как на фотографиях, где вы пишете «Вот как выглядит лаванда». Ну как вам результат и какой ваш любимый вариант? Я уже думала остановиться, но комментарии говорят, нужен 6-й вариант лаванды. Я все равно считаю, что более похожего, чем 5-й вариант уже не будет, но еще один вариант все равно у меня есть. На него мне понадобится 9 фиолетовых пушистых палочек и 2 зеленые. Принцип довольно простой. Нужно взять одну палочку, согнуть ее пополам, затем из получившейся большой петли еще раз пополам делаем 2 маленькие. Но и это еще не все. Эти 2 маленькие опять же складываем пополам и делаем 4 еще меньше. 2 с одной стороны и 2 с другой. Затем каждую петельку так несколько раз прокручиваем, чтобы зафиксировать. Затем их можно поправить, чтобы сделать более круглые или наоборот сжать, чтобы они были более такие острые. И вот такое соцветие из 4 лепестков у меня получилось. Всего я сделала 9 таких соцветий, но еще понадобится вот такая короткая палочка, из которой делаю одну петельку, 1 лепесток. С листиками принцип такой же и еще проще. Складываем пополам, затем еще раз и на этом заканчиваем. Также закручиваем снизу, чтобы листики зафиксировать, и придаем форму. Можно их оставить ровные или немножко согнуть. Я сделала 2 пары листиков и далее иду лаванду собирать. На толстую зеленую проволоку добавляю немножко горячего клея и фиксирую свой первый лепесток. Далее уже буду добавлять свои соцветия. Тут уже добавляю клей на само соцветие снизу и вот так вот фиксирую. Приклеиваю вокруг проволоки. И так повторяю. Можно приклеивать поближе друг к другу или подальше. Так можно сделать более или менее пушистый цветок. Ну а вот что получилось у меня, далее добавляю листики. Беру флористическую тейп-ленту и наматываю. Так как у меня соцветия расположены близко друг к другу, в принципе не обязательно брать зеленую проволоку, может подойти и просто шпажка. Потом вот так наматывая тейп-ленту и фиксируя листики, ее не будет видно. Ленту каждый раз натягиваю, чтобы она была более клейкая. И вот он мой уже 6-й финальный результат. И по-моему получилось очень даже неплохо и похоже. Но как всегда судить вам, а у меня уже вот такой красивый букет из всех моих 6 вариантов.